Дождик лил, как из ведра. Я открыл калитку и увидел средь двора глупую улитку. Говорю ей: посмотри, ты ведь мокнешь в луже, а она мне изнутри. Это ведь снаружи, а внутри меня весна. День стоит чудесный, отвечала мне она. Из скорлупки тесной, говорю, повсюду мрак. Не спастись от стужи, а она в ответ: пустяк. Это ведь снаружи, а внутри меня уют. Расцветают розы, птицы дивные поют, и блестят стрекозы. Что ж, сиди сама с собой. Я сказал с улыбкой и простился со смешной глупенькой улиткой.